Вчера это комиссию начали. Гром такой, мол, я думаю, подыщи, думаю, знак, наверное, какой-то. Вот, думаю, по каким вопросам? Потому что э, Игорь удостоверение не показал или забыл. Ну, думаю, может... Я не забывал удостоверение, но это основное. Вот. И то потом, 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 думаю, может, что этот предмет. А Подождите. потом солнышко вышло, думаю, нет, все нормально. Так что мы, коллеги? я? А, ну так я же почитал вашу статью, что я вас не, не пустил на, на, совещание. Хотя вы помните, я же сказал, что я, наверное, самый открытый человек. из прессы, люблю и уважаю. Но вот, должен быть, я, на мое мнение, я думаю, что если вы вчера достали удостоверение и сказали, что я журналист, удостоверение ваш... Да подождите, ну послушайте. давайте мы, коллеги, тоже как-то так, знаете, понимать, я говорю, что кому-то я могу нравиться, кому-то не могу. Понятно, где-то я прав где-то я, где-то я не прав. Ну, ну да. Вот, и так она идет. Вот. Поэтому меня уже давно этот вопрос заинтересовал. Я вчера у Ирины Георгиевны спрашивал, слушай, говорю, а как вообще, есть какой-то порядок, чтобы действительно ну, не нарваться где-то на непонятную ситуацию, потому что все же регламентировано вы там законом о журналистике, здесь там другие, да, разобрались, ну, она мне говорит, да, я говорю, тогда хотя бы, говорю, вот, ну для чего? Для того, чтобы ну, было понятно, хотя бы вот, ну, даже обратиться. Да? Это хорошо, чтобы вы ко мне заходили, бы пару раз с вами обсуждали там, тему перевозок, выкапывания ели и так далее. А так, например, ну, я как бы мою лицо знаю, а, а ну, я не знаю, как обратиться к человеку. Вот. Я напишу, что вчерашняя как бы, ситуация, она еще и показала. Да, а теперь буду организовывать эту табличку пресса. Вот. Ну и хотелось бы с вашей стороны попросить хотя бы бейджик, чтобы это было понятно, какое издание человек представляет и как, по крайней мере, его зовут. Вот это примерно вот так. Вот и все. Бейджик, простите, когда надевать? Ну когда... Когда да, закажешь совет. Да. да не совет. но ну, я имею в виду, ну, вот идет э, э, нарада, да, ну как бы понятно, что, ну хоть, хотя бы, по крайней мере, ну вот для меня, я за себя говорю, для меня хотя бы было, например, понятно, хотелось бы а какие издания представляют. Тем более, ну, как это я понимаю. А, вы же понимаете, э, вернее, вы знаете то, что знаю и я. Вот. Ну, под выборы, да, там у нас появляется журналистов всегда человек на 500, наверное, больше. Вот. Потом эти журналисты исчезают. Так я все ваши лица знаю. Я же этот интернет смотрю, гляжу, вот, но ну, не знаю, но это, например, зовут. А когда идет э, ну, официальное мероприятие, ну, по крайней мере, вот, как я себе вижу, это вот четко понятно, стоит э, этот, кабличка пресса, э, сидят журналисты, ну и, по крайней мере, ну, это понятно, какое издание. Вот. Почему? Потому что вот когда телевидение приходит, там хоть по микрофону, ну по этому аббревиатуре оно понятно. Вот примерно такая она история, поэтому я и вчера, если вы помните, я вам говорил, что я никаких вопросов, не претензий, ну не знаю, может... Это. То, что вы говорили, все записано. Можем, а, я да, да. Я Может быть, этот, приближение рома повлияет, откуда я знаю. Я и сам, кстати, вчера там очевидцы, я потом сижу так улыбаюсь, говорю, слушайте, а вы не скажете. Я говорю, вот что сейчас произошло. Вот. Ну, сошлись на том, что эх, если бы да, Игорь показал удостоверение, все-таки сказал, так я же ешь есть журналист. Вот. Но в записи, которая Игоря предоставлена, да. мы ее слушали, она сейчас есть на Ютубе, и там нет разговора о удостоверении. Там есть, там есть первое. Вы говорите о том, что это рабочее заседание, которое будет проходить в закрытом да. режиме, что какая-то общественность попросила вас не пускать журналистов. Давайте не в закрытом режиме, а... Вот в том формате, в котором... Ну, в есть, присутствие прессы, да, прессы, ну, так это да, звучало. Да. Что какая-то общественность попросила вас... Не какая-то общественность, ну, а конкретно. Общественность как вы сказали. Конкретно. Я не знаю, ну, общественность, да. какая А кто это общественность. Да. Я попросила не, вас... не вы, вы говорите, какая-то. А я говорю, не какая-то, а общественность. Ну, я не знаю, какая да. В частности, или... перевозчики. Почему? Потому что они предъявляли друг другу претензии. И э, там было два человека, вот, которые, э, собственно говоря, и тогда настаивали. Ну, говорят, мы, мы, мы все... Выскажем, как оно есть, и расскажем правду, какая она есть. Вот. Но мы бы не хотели широкой глазки. Почему? Потому что говорит, ну, говоря, мы переживаем потом э, за определенную реакцию со стороны конкурентов. Что вчера там было, э, не все были перевозчики, как раз те, которые говорили, вот. и вопросы поднимались вот таковы. Это было в преддверии этой комиссии, и, естественно, для того, чтобы сбалансировать э, атмосферу вот в этой среде. Ну, где-то вот так вот должен был. Ну, вы нарушили ну, две статьи закона, как не видно. Прокуратуру. Ну, ага. Пожалуйста, если я нарушил две статьи закона. Ну вы же чиновник должны это как-то да. воспринимать. Да. Так я с... это нормально, да. ребят, воспринимаю. Я же говорю, собственно говоря, плохого чиновника вот в этой истории мы не найдем, скажем, чиновника, который там выгнал да. журналиста, да, вот или не допустил. И не найдем пострадавшего журналиста. Просто произошла самая банальная ситуация. Вот Я вот серьезно говорю. Смотря я не знаю, что, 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 что вчера, вот как бы, конечно, как бывает иногда вожжа под хвост какая-то попала, вот. но если бы вчера э, Игорь правильно? да, если бы Игорь вчера сказал, да, минуточку, ну вот мое удостоверение, журналист, и я по закону просяжу. Сидите, я сказал, что коллеги, извините, ну, вот, поменяем как бы, тематику а разговора. Если вы не знали, общавшись до этого, не Нет, я говорю, знаю, но ну, откуда я знаю? Я с ним повторяю, познакомился, когда он работал в газете 7 дней. Потом я вижу на сайтах, кто там, кто там. Откуда я знаю? Может, я, кстати, еще до сих пор, это часто вижу, у вас mm -hmm. только пишут дописывать. Я вот думаю, так это в Штате, не в Штате, это как, не как. Ну, то есть вот, наверное, скажем так, вот, может быть, оно, знаете, как нехорошо, mm -hmm. что такая встреча состоится. и… И, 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 мы поймем, я вчера Ирине Григорьевне, я ей попросил, говорю, слушай, а тогда ну как-то уплетается в законодательство, чтобы издание, ну мы обратимся туда, профильный же зам этим занимается, вот, и понять, чтобы ну, редакции дали подтверждение того, что там Петров работает здесь, Сидоров работает вот так, этот работает вот так. Тогда, ну, такого нет. Такого нет. нет. Такого. Журналист показывает удостоверение своего а -а -а. и все, и Ну того, то есть, если вы сегодня вчера показали удостоверение. Значит, первое я хочу отметить. Удостоверение да. никто не спрашивал. Второе. Вы прекрасно знали, что я журналист. Третье. Я хочу узнать ну, сегодня, на основании какого закона меня не допустили на заседание комиссии. И четвертое, что хотел бы еще узнать, каким законом определено, что журналисты должны носить бейджики на себе. Вот четыре вопроса Подождите, вот, вот как как как. Мы же должны понимать, мы живем в этом обществе. Если мы требуем от других выполнения законов, то а, давайте вот так. Это я вижу, например, кругом. Да, когда идет пресса, все понятно. На основании какого закона скажите? Я не знаю на сказать. основании какого закона. Я так считаю, что просто уйти вот, в будущем уйти от таких вот непонятных ситуаций, ну по крайней мере это было бы правильно. А вы вчера, да тогда я вам вопрос задаю, а почему вы вчера не достали удостоверение и не показали? Потому что Я же как человек мог, мог, вот давайте так, теоретически я мог думать, а может быть вы уже не работаете? Ну мог или не мог? Еще раз говорю, мог. меня никто не спросил. Но если на, на совещании была присутствовала общественность, я как житель Чернигова имею право присутствовать на любом совещании не только как журналисты, а как жители Чернигова имею право присутствовать на сессии городского совета, на заседании комиссии и так далее, и так далее. Законом строго определено, какие заседания являются закрытыми, какие открытыми. Да, я уже почитал. Это четко регламентировано. О, вы давайте стоит. тон поменять, а вы менторским тоном не надо снимать. Ну не знаю, у тон такой какой Ну нет. вот я не вам не говорю, говорю. давайте без менторского тона, вот, много что цепляет в жизни, я же... Да. На все надо реагировать нормально. Я нормально реагирую. Я... Вот. Меня поверка тоже многие вещи цепляют. Вот, вот где-то там, э -э, знаете, как, э -э, в другом кругу я эти эмоции выбрасываю. А понимаю, вот, работа, среди людей, надо сдерживать, и иногда надо, знаете, как работать человека. Я, по-моему, спокойно. Да, ну, не говорю, что я да. ничего не вижу, знаете, такого, да, да я же, Просто хотелось бы знать, я написал, как редактор газеты «Детейность», я написал соответствующий запад на голову. І О, я та... Та... на це. Сергій Соломаха Сіовчину. Мене питання трошки глибше, і це тільки елемент того непорозуміння між роботою журналісткою і, і відповідно, місцевою владою. Людей стосується багато питань, всіх стосується. На підвищення тарифів, на перевезення до речі, це стосується всіх. І тому безумовно, журналісти представляють той загал, або це самі люди будуть робити, відповідно, або вони вимушені будуть шукати способу, як отримати інформацію, таку, яку будуть читати їх, або читати, або дивитися глядачі, або читачі. І от, наскільки мені відомо, і я так розумію, от підвищення першого, з 1 травня на, після, на 25% проїзду в Чернігів-Київ відбулося. але публічної, і, і, обґрунтованої такої звернення до жителів міста і гостей, які користуються цими послугами, не відбулося. Відповідно, я, наскільки знаю, тільки попереднє було на, 20, на 33% підвищення з 30 до 40 відбулося з листопаді 2010 року. Зараз інфляція 5,9 склала, а тут підвищення 25. Ніякого пояснення, крім того, що там було на Автобуса, де написано, що підвищилась вартість е, запчастин і так далі, ну це просто смішно, тому що долар стояв. І тому, якщо немає такої розмови з, з жителями міста з боку влади, то журналісти починають діяти, ну, знайде, шукати ту інформацію, Дали що це... спробувати донести. Це да. І це тому логічно. мені здається, якщо не змінити тут відносини влади і жителів міста, що на упередження давати інформацію для журналістів. Ну, тоді вже шукали вже конкретні питання, підходили і з'ясували якісь деталі, а не шукали цілий пласт інформації для того, щоб а це не так легко, щоб донести. Тому мені здається, от, цей цедект повинен слугувати, як кажуть, ну, поштовхом для того, щоб змінити, от, особливо до всіх пекучих, про них стосуються більшості жителів, донесення інформації. Ви зараз я, от, як депутат першого скликання, пам'ятаю, що люди у свій час вимагали навіть трансляції сесії от 90, 91, 93. Зараз це наче так притихло, люди заспокоїлись, але чекати, коли воно вибухне, висадки, молнії знову на несподівано стануть. Тоді, я кажу, і поставити не допоможе зі своїми гайстоками. Розумієте? Тому мені здається, в цьому машину треба шукати порозуміння між журналістами. Я, Маю, ну, тобі, дякую. Запитання, я вам скажу так. Щодо цього <гум> <гум> Чернігів-Київ, ну, міська влада не має ніякого відношення. І опікується, скажімо так, інший орган. От. А ви знаєте, якщо вважати е, ну, вчорашня ця ситуація, скажімо так, інцидентом, от, я б не хотів би його вважати інцидентом, от, я ж кажу, що я вже сам сидів, думав, думаю, ну, ну скажімо так, Іга до мене заходив неодноразово, так чи ні? Ми розмовляли там, а, обговорювали і не тільки ті, тему перевізників, а й... Викапування е єлі і все таке інше, і я телефонував, Тобто, е ну знаєте, скажу вам так, що е скажу твердо, що таких інцидентів їх не буде. Це зрозуміло, їх не буде. О, бо, ну, я так, якщо, е хочете вірити, хочете не вірити, це ваше право, але я ж кажу, що я вчора. Ну, буквально він тільки двері закрив. От. У мене вже було бажання, скажімо так, піднятися. Думаю, ну щось таке якесь. Ну, буває, знаєте, такі. Тут клін, клім от, думаю, слухай, ну я з людиною і не тільки з ним. Ну тоді думаю, ну як. Ну десь щось таке вже чоловіче. Думаю, ну, мабуть, вже ж неправильно підніматися, там йти, шукати, там все таке інше. От. Ну ва, ладно, розберемось, це таке питання. от, А так я з вами згодний. і я... Е, е, От і тут в своїй роботі, і зустрічаючись, я ж повірте, підіймаю інший раз такі теми, які не подобаються всім. От. Але я їх підіймаю до чого? Я тут кажу, колеги, я ж не, не прийду на російську, я не претендую на істину, я маю право шабатися як чоловік. От. Но їх нельзя не піднімати. І їх темно. Це не только так, перевезення, це і стихійна торговля. Це і інші моменти. Меня волнует вопрос, тільки вот, сьогодні утром. Встречался с Кнуренко, опять там решили, это первая встреча, вот, решили, уже попросил, говорю, давайте, говорю, организуйте встречу там под едой управления туризма, вот опять Сухомлины, Кнуренко, э -э, те турагентства, которые работают там с Беларусью, Россией, пригласите всех администраторов, гостиниц, ну вот куда мы должны думать. То есть, а по поводу вчерашнего, я говорю, вот честно, я от этого не испытываю там какого-то удовольствия или как-то, вот, или тем более самоутверждение, как мужчина или как руководитель. Вот. Скорее всего, я вчера ошибся, вот. но я, я, вот если так, вот скажем, знаете, как говорю, без протокола, вот, ну, вот честно вам говорю, я сам не понимаю, вот, собственно говоря, вот почему, да, вот. ну, наверное, как у любого человека бывает, наверное, перед этим встреча была какая-то тяжелая, и, скажем, Игорю не повезло. Но если бы показал удостоверение и сказал нет минуточку, вот оно, видите, вижу, но ну, извините, а так вчера мы с тобой как двоечки, знаешь? Вот. Слушайте. Решили, да? Сергей Александрович, я хочу сказать, мы с вами находимся же не в офисе коммерческой какой-то структуры, где да. обсуждение финансовых вопросов может проходить за закрытыми дверями. Мы находимся в стенах Черниговского городского совета, работы которого базируется на принципах классности и открытости, по крайней мере так декларируется. И хотелось бы, конечно, чтобы рабочие заседания комиссии не превращались в какие-то куларные переговоры. К сожалению, вот я сейчас вижу, что вы из этого делаете вывод, что необходима какая-то дополнительная регламентация работы журналистов, а вот выводов относительно работы городского совета пока не прозвучало. Ну вот вы сейчас сказали бэджики, табличка для прессы и все нет, такое это прочее. Я сейчас, имел... одну секундочку, еще да, да, да. Так вот, мне хотелось бы сказать, что... Нас-то действительно делегировала громада. За каждым из нас стоит аудитория зрительская, читательская, посетителей сайтов. И вас сюда делегировала громада. И mm -hmm. нам необходимо действительно сотрудничать, а не закрывать друг перед другом двери. Я вам скажу, абсолютно с вами согласен по поводу какой-то дополнительной там регуляторки или регламентации. Абсолютно вы неправильно меня поняли. Я имею в виду, что просто больше не возникало вот таких вот ситуаций. Ну, знаете, я столько только учусь, и поэтому, поверьте, я очень быстро учусь. И с этого я сделаю выводы. Тем более я вначале задекларировал об открытости. Поверьте, мне как бы, ну, вчера уже было мне не очень приятно, вот, собственно говоря, там это, вечером прогуливаясь пешком по городу, Ну, где-то вот, честно вам скажу, ходил и думал, думаю, ну все же как бы нормально. Вот, но вот, особенности характера иногда, наверное, такое. Ну, это не сумасшествие какое-то, у меня все нормально с этим. но просто вот я говорю, и думаю, ну, зачем, да? Поэтому никакой дополнительной ориентации. И то, о чем вы говорите, наоборот, я вам скажу, я буду всячески, я из этого уже сделал вывод. Наверное, но как любому человеку, ну, любой человек может ошибаться, даже тот, которому 51 год и есть внуки, понимаете. А здесь я, собственно говоря, я еще юноша. Вот. И, наверное, скорее всего, но ну, отпечаток работы народным депутатам, то есть где можно позволять вольности и как бы это вот, ну я же говорю, да, я чиновником никогда не работал, понимаете, вот. И поэтому, ну, я ими не стал, но обязуюсь, собственно говоря, это вот еще раз в этом направлении проработать, да, подизучить для себя, где, что, как оно есть, ну, вот. Но, я говорю, вчера это, поверьте, это не было там, ну, как хотите, так и понимаете но это не было, скажем, ну, э, ну какой-то вот такая, вот такая моя позиция, и считайте меня хоть самодуром, но это будет вот так, да какой-то чисто человеческий момент, поэтому я вам просто гарантирую, и это не слова, вот э, вот это, наверное, знаете как, но ну, кто тоже должен показать и, и негативный пример. Вот я его показал, я думаю, мои коллеги, э, чиновники, они тоже, они еще быстрее сделают из этого вывод. А я говорю, учусь, ничего, научусь быстро. Я тільки спостереження поділюся. У нас аналогічна ситуація була з Чернігівським міським головою, коли розвивали транспортне питання транспорт. і знову ж таки підвищені тарифи, ну, попередньо. він теж попросив журналістів вийти, а потім казав, що його неправильно зрозуміли. Це було ну, смішно тоді дивитися за цим цим. І ситуація повторюється. Да? Тобто, коли мова заходить про гроші, про транспорт, про перевізників, зразу починаються ну, ці процеси. І я кажу, що це вже тенденція. Да? Нет, нет, это не тенденция, это не тенденция, послушайте. Значит, я же говорю, а комиссия продолжит свою работу вот только после того, когда мы получим э, ответы из налоговой. А вообще, даже если бы гражданину Андресу или чиновнику Андреса очень хотелось эту тему заваулировать, давайте так говорить, то после того, когда комиссия принимает решение, вот это так, мы же понимаем, да, есть... Четко прописана регламентная процедура. Это идет в управление регуляторки. вот это а, слово вывешивается, нет? Нормально, можно в этом случае? Да, вот, да оприлюдняется на сайте управления регуляторной политики, вот оно там находится определенный период времени, с этим все ознакомятся, в этот период высказывают свои замечания в письменной форме, но для того, чтобы был след. И только после этого оно уже... Набирает. Поэтому, скажем так, если, вот смоделировать так, сегодня комиссия принимает решение, да, вот, то это пройдет еще добрых а, минимум два месяца. Понимаете? Да, да, да. Вот. И каких-то, ну вы поймите же, ну каких-то а, придавать какой-то такой а, тайны там или чего-то в этом, ну это надо будет просто глупым человеком. Глупым человеком. Понимаете? кулуарно можно там э, решить какие-то вопросы через сессию. Вот. Кулуарно это да. А это те вопросы, которые они даже в априори, э, если иметь огромное желание, там не может быть э, кулуарности и закрытости. Вот и все. Поэтому я, что это прекрасно понимаю. И здесь, собственно говоря, тем более мы с Грищенко сидели вот в этом кабинете. О, ну, там он там увидел, откуда я вынимаю. И мы с ним разговаривали и э, на очень открытую и серьезную тему. Так или не так? Был такой у нас факт? Был такой факт. Но тем не менее, вчера вы не знали, что я журналист. А я ж, это, ну, тоже. Ну я тебе сказал, я, ну что ты как этот сам, ну, так, слушай. Ну так журналист покажет ну, удостоверение. Да, да. Ну, гаишник стоит, в конце концов, подъезжает, он говорит сержант Петров в ГАИ области, а ему говорят, а удостоверение, а где твой этот сам? Ну вот так или не так? Если человек хочет, я подъезжаю, говорю, вот там мое это водительское удостоверение. Вот никто и все. Не спрашивал, еще раз акцентирую внимание, никто не спрашивал. Да, уже время, коллеги. Ну, не спрашивал, но думал, это же сам. Значит, я еще одну скажу. Почему транспорт уже Потому что еще 360 одуметь, то я думаю не один із них комусь належить Причому чутки ходять що належать конкретним чиновникам конкретним керівникам бюджетних організацій і безумовно коли розподіляють то що залишиться з цього транспорту, ну знаєте, інтереси починають, як кажуть, грати. Сергій, якщо вас так називаю. Да, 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 да. я вам скажу. Так що це питання, воно да. люди ж бачать, кому що належить. І я вам скажу, що знаєте, як от некоторі теми, те, які там затронули порядок, Повірте, ну от знаєте, як, ну скажу, якщо не прямо, то по за. завулированным приколом, давление на меня просто сумасшедшее идет. Вот. Я это понимаю, но а, я им одно говорю. Вот убрать 100 единиц транспорта, люди начнут зарабатывать. Наведем порядок, чтобы, вот видите, там журнал лежит, маршрутное ну, такси он, Не такси. Ну, треба тем людям, которые тратят все свои доходы, им треба что-то запропоновать, потому что -то иначе так, нет, нет, ничего не будет. Нет, нет, так доходы не тратят. Вот. Нет, если да. они переориентуют свои... Ну, это их не Да. Но это я, это я, бы я, да, я бы да, я